Шнауцер. Это домашних пару, наверное, да? Три штуки. Не-не, это тут дикие, поэтому видишь, края у них черные края, это дикие. А была щекая красивая. Ух. Казара, наверное. Да-да, была щекая казарочка. Красавчик. Ай, красавчик, красавчик. Красивая эму. Гуськи интересные такие. Что это за гуси? Клюв такой темный. Куропаточка, кеклик. А, вот сверху, вот кеклик азийский. Хозяйку. О, скоро открытие на фазана. 58, гиена, ну, видно плохо. Козульки. Прямо шедевр такой, блядь. Коза. Козульки. Козуля какая-то гуанако. Зубрёнок небольшой. Сандра, иди сюда. Пошли дальше, чтобы на них ездили. Такой кусочек мяса, да, Виталий? Да, так и биточек хороший был бы. Да. А мы на охоте ищем утки, а они все тут. Крякают и... Кормежка, кормежка для уток. Не вольер. Это какой-то орел, но он спит. Орланчик. Да, он, я думаю, что он тебя через лиман перенесет. Глянь, орел, а в середине голубь летает. Не злые, орлы не злые. Красавчик. Нарлан Белохвост. Какой-то
сокол небольшой. Ох, тишина же, бля. Да. Наверное, девочка маленькая. Это чуть больше. Покажись, петушок, покажись. Красавчик. Петюнчик. Узкокуряча называется. Вот и делает ее перекидывать. Я не понял. Чтобы с утра поменять. А ты что? Больше не стоит, да? Мясо его где-то. Я вижу только один. Котя, повернись там. Ну сюда, какой смешной вот тут. Сколько сало, Виталий? Ну, года три было. Прослоечка платить, да? Такая, сантим 12, наверное, если не 16. Ну, на ладони хорошая. А, да. Вам... Сели, сели. Кадрик красивый. Ну, в ту сторону. Были? Нет. Туда не поднимались, а там что-то пришли. Thank you.
Нет, он не так. А когда он упадет, вообще... А я засняла это. Вон. Вот там ничего, вот там не вижу. Видишь? Они где-то в Америке были. Не, не в Египте, а другая ведущая. И когда ей подходит, она охотит. А это лошадка пони. Котика, котика. Слушай, постой минутку. Не бегай. Поседай.
А ну улыбнись хоть. Хоть чуть-чуть. Она ела бы. Стекло пошло, да. Желтое, да, стекло желтое. 4-5 штук. Фонтан, Виталий. А ночью оно подсвечивается, и такая красота, знаешь, разные цвета музыка. Обалденно. Фонтан. Ага. Это завод.